Всем привет, ребята, с вами снова я, Лана. Сегодня мы будем, возможно, играть в пустыне, короче. И я не знаю, у меня 3 просмотра только. Мне кажется, я никогда не стану популярной. Всегда будет все на нолик. Но хотя бы 3 человека посмотрели. Для меня это первый рекорд. Сейчас волос мне на экране. Тут где-то есть пасхалка, где-то, я не знаю где. Надо 3 медведя найти. Тут где-то есть пасхалка какая-то. Так. Сейчас, ребята, извините, тут вылезет что я включила звук. Сейчас, секундочку. Я решила немножко там сошопить. Так, собираем все монетки. Ключик. Куда это? Сюда этот ключик. Амос. Что такое? Амос. Так, идем дальше. Я смотрела прошлое видео, просматривала все в YouTube. И YouTube как-то сделал слишком плохо. Там наоборот больше звука, чем в моей записи голоса. Не знаю, что такое, но вообще не понравилось. Надеюсь, больше такого не случится. Не хотела на вот этих нападать, я думаю, эти плохие. Так, идем сюда, тут тоже клетка есть, чтобы спасать. Угу. Тут лабиринт, типа, сейчас. А, тут сердечко просто. Спрячь под землю, ясно. Так, они снова под землей сейчас прячутся, а потом опять будут вылазить. Я уже далеко ушла, они до сих пор кричат. Так, куда нам теперь нужно идти? А, вот сюда. Не знаю, вот как долго монтируются такие вот эти видосы. Надо сначала их поставить куда надо. И потом анимировать. Кстати, я буду делать анимацию. В лайте. И, кстати, я думала, там ничего нет, я сейчас упаду. Так, а ключ? А ключик-то мы не нашли, блин. Ах ты... Нет. Слава богу, я чуть не свалилась. Так, сейчас надо заново туда пойти. Так, сюда. Потом в пирамиду. Извините, пожалуйста. Так, сейчас мы как туда должны пробраться. Сейчас, подождите. Я забыла что-то. Так, сюда. Тут, представляете, чтобы в какое-то видео так смонтировать, просто чтобы выкласть его, очень долго времени уходит. О, достижение. А, редко, потому что я типа уже много медведей спасла. Интересно все-таки. Я же вас уже ударяла. Так, нам нужна карта сначала. Вроде. Сейчас там находится. У меня новый телефон, но у меня не iPhone. Если что. Так. Угу. Сейчас. Секундочку.
Так, сейчас, ребята, берем вот так вот. Сейчас, секундочку, ребята, сейчас все будет. Я хочу сделать одну такую штуку. Так, не смотрите, не смотрите, не смотрите, не смотрите. Вот. Вот так вот. Идем туда. Немножко будет лагать, потому что я открыла сразу два приложения. Прям лагать будет. Извините, пожалуйста, за это. Так, мы появились. Теперь сюда. Идем до конца прямо. Теперь сюда. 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 А, нет. Сюда, походу. Вот сюда. Потом вот сюда. Вот сюда. Так, вот сюда. Да откуда? Вот сюда. Теперь вот сюда. Вот сюда. Вот сюда. Так, вот сюда. До конца прям доходим. Теперь вот сюда. Так, вот так вот сокращаем. И вот сюда заходим. Да, сейчас тот самый будет. Ну, рано тебе сейчас я не буду, в принципе, читать, но это очень здесь тяжело будет. Оп, возрождайся. Страж. Блин, я точно с этим не справлюсь. Его сначала нужно загнать туда, чтобы... Не подходи ко мне даже. Я выпала с карты, но мне, в принципе, не засчиталось. Так, вот сюда иди. Вот сюда. С молоком. Так, сейчас. Вы должны его загнать, чтобы его ударить. Вот сюда, да. Вот сюда иди. Да блин, почему он только на полдороги встает? Вот сюда иди, вот сюда, вот пошли. Вот иди сюда, вот иди, да, вот молодец. Теперь на бок поворачивайся. Его целых 3 раза надо ударить вроде. Как я помню. А, это тоже считается, то, что я туда упала. Все, я сейчас, наверное, проиграю сейчас. Сейчас, ребята. Что это, блин, такое? Что это? Какая-то ужасная реклама. Так, сейчас. Так, реклама тупая какая-то. Постройте типа домик. Я вроде когда-то в эту игру играла. Такая ужасно выглядит. Так, давай, реклама, работай. Говно. Все отлично. Спасибо, то, что сделал мне 3 жизни. Вот здесь. Иди вот сюда, да, вот так вот сюда прям зайди. Да не ко мне иди, а за ним зайди. Сюда пошли, идем. Иди сюда. Да блин, он меня сбросить захотел. Опять. Вот сюда иди. Угу. Давай, здесь вот заходи. Отлично. Ура! А что, у него несколько жизней, что ли? А, он сам их ударил. Спасите, помогите. Я думала, что с него с первого раза ударила его. То есть прикончила, как сказать. Давай вот сюда вот иди, вот сюда. Давай, заходи далеко, все. Ходьбу. Да нет.
чё мяукаете, как коты? Угу. Вот сюда вот иди. В принципе, тяжеловато, так легковато одновременно. Ты сюда полностью зайти не можешь? Вот, молодец. Ах ты ж. Ура, ура! Наконец-то я это сделала. Так, мне нужно забрать вот это. Берем ключик. Это было тяжело. Я согласна с этим медведем. Спасибо, он мне хлопает. Так, возвращаемся теперь сюда. Уходим с этого места, пока он, наверное, еще раз не возродился. А! Что они тут делают? Капец, я напугалась. Так, теперь мы, наверное, идем вот туда спасать медведя. Идем. Сейчас у нас ночь, посмотрите, вот. Это очень неожиданно. Так, ладно. Что-то неожиданно. Вот пойдем соберем монетки. Чтоб там ключик есть. Если тут клетка стоит. Раньше такого не было. Ладно, сейчас поднимемся. Соберем монеточки. Угу, все, тут собрали. Теперь второй ряд. Тут снизу еще есть. Сейчас. Вот так вот. Тут вообще нет монеток. Это вообще можно просто так вот прыгать. Блин. Нет! Нет, я упала. Так, все, теперь монетки не ждем, просто прыгаем. Это что было сейчас? Так, теперь сюда. Сюда. Так, теперь здесь. Да блин, я же допрыгнула почти что. Да, ну придется. Да в смысле, ладно. Тогда с этой стороны. Что эта сторона добрее, чем другая. Так вот. Нумерабрист. Так, сейчас мне нужно посмотреть, сколько есть спасства этих. Стоп. 5 из 8. Ой, опять залагала. Так, идем. Вот теперь находится вот там вот ключик. Да, вот там ключик. Нужно ее перепрыгивать и забирать. То есть мне еще надо 3 медведя спасти. Ой, как лагать ничего. Лагать, так ничего, боже мой. Все. Вау, графика полагала, все, теперь пора хорошую графику включать. Тебя давайте. Нет, тогда вот прям надо идти. Так, мне осталось еще 3. Ой, 2. 2 медведей осталось спасти. В каком-то из этих домов рядом находится наклейка. Так, я возьму машину, туда далеко просто ехать. Едем на галике. А что происходит? Вот она. Если бы мы туда шлепали, не знаю. Не входить. А почему не входить? Входить.
класть? Это такая тяжелая игра. Так. Нет, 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 я выпала. Нет, я опять выпала. Здесь есть сердечко. Так, если я сейчас не соберу сердечко, то у меня, то есть, будет все сначала. Или я посмотрю рекламу. Ладно, пойдемте. Это раз точно получится. Надеюсь на это. Нет. Ух, я кое-как успела. Нет, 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 нет. Сейчас посмотрим рекламу. Играйте с Алисой 0 с плюсом. По логике 0 с плюсом, значит, дети 1 года не смогут тут заходить. Они даже говорить, писать не могут. Что значит 0 с плюсом? 0 с плюсом даже телефона у детей нету. Ладно. Спасибо за 3 срочно. Вроде как, если тут они пропадут, то они то есть, просто не будут гореть, но я не хочу этого проверять. Вообще не хочется. Нет. Вот там что-то там. Там лестница какая-то. Я рада, что мы наконец... Так ты девочка! Ты девочка! Ну я не знала даже, что ты девочка. Как тебя спасти? Вот так. Ногой прикончили. Так, может быть, тут где-то ключ? Ты что, быканул? Может, тут где-то есть... Да, вот там ключ. Отстань, тут вы, блядь, бесите. На. Он ударился, проиграл. Я, значит, сама тоже проиграла. Уже 16 минут запись идет. Так, ждем. Вот бесит меня вот такие тупые рекламы. Жаль, код там нельзя. Да что ты опять возродился? Я пропала, ты появился, да? Да вы меня просто преследуете. В смысле? Что, правда будет больше? Нет, не больше. Это уже почти не так сейчас. Рамус 15 минут. Так, мне последний медведь осталось спасти. А что будет, если всех медведей спасти? Именно в этой пустыне. Давай гоним. Так. 125 монет. Ну, короче, братан, знаешь, нам придется уходить от тебя пока. В другом потом никак не залить. Да, это был вообще не шанс прыгать отсюда. По стенке вот мы не можем лазить. Туда приходится заново залазить. Пошли собирать монет. Что ж поделаешь теперь? Такие вот милые как-то котята, на самом деле жло нафиг, сожгло, сожгло доброту. Так, ладно. Вот там остальные монетки есть. И там есть. Надо повсюду монетки искать, где только должны быть. Ах ты ж. Так, вот там вот монетки находятся. Нет, вот они. Уже здесь. Вот здесь еще.
я же могла там монеты собрать. Какие-то тупые они. Мяу-мяу, нафиг, коты какие-то. На самом деле не коты, а финики какие-то. Где-то находится. А что будет, если делать так? А, они просто снова рождаются. Вот там пойду соберу. Вот там как раз наверху скрывается много монет. Тут типа то, что я их собирала, я забыла сюда прийти. Думаю, самое долгое видео у меня будет. Анимации я буду делать кое-как. Я расскажу потом. Так. В последнего медведя спасти. Нужно всего лишь собрать монетки. Вот просто не вижу вот такое. То что соберите монетки. Соберите. И потом заново ту штуку проходить. Так, но я уже не буду этого медведя спасать, потому что я его уже спасала. Не знаю, вот хорошо ли меня вот слышно, я не понимаю, конечно. Это потом все проверять надо будет. Хоп, хоп. Хоп, да блин, я упала, да ты тупой медведь. Красиво вообще, уродина. Уродина. Юни тоже набежит, потому что он правда уродина. Так, понятно, тут нет, улетаем. Да, потому что вот опять графика была плохая и снова стала хорошая. Где-то вот из этих домов находится стикер, я не помню в какой, потому что в прошлый раз, когда я играла, здесь был стикер. А вот где я не помню. Ладно. Ты это, ты что, залагал? Так, сейчас. Сюда прыгаем, сюда прыгаем, сюда. Фу, думаю, я сейчас не допрыгну. Опять залагала. Мне еще так много минут. Музыка такая играет. Типа тебе еще. Кстати, такая вот загадочная здесь штука. Посмотрите, здесь двери. Там находится пасхальное яйцо. А дальше ничего нет. Вот. А также находится вот за вот такими штуками на спауне. Чтобы туда телепортироваться. Вот что за гении придумали вот туда за эту фигню? Что там, какой-то ключик скрывает? Да, что? Я могу на нем прыгать? Я первая об этом узнала. Не смейся. Я думаю, я впервые об этом узнала, и никто об этом не знал. Открытие века. Какой прекрасный вид. Сейчас как раз посмотрим, где я монетки не собрала. Вот там я не собрала монетки. Да вот здесь, да в доме, там вот далеко, блин. Что за блин? Вот мои батуты. Мои батуты. Что, не смейся. Не смейся. Тут брат просто сидит и ржет, то, что тут это, вот такое вот, блин. Да все, хватит, успокойся.
Блин, еще так много монет собирать. Я думаю, это все в видео не влезет. Уже 24 минуты. Прошлое видео 25 минут было. Сколько секунд, я не помню. Мне придется заново проходить. Хаппи, хаппи, хаппи. Пум-пум-пум-пум. Я хочу одно проверить. Тут их типа не видно просто. Я так и знала. Я просто выпала. Сейчас надо пойти и собрать себе сердечек где-нибудь. Возьму машинку, чтобы доехать куда-нибудь. Поехали. Да, блин. Биби, авария сейчас будет какая-нибудь. Я же врежусь в кого-то, я не умею за рулем водить. Left right, left right. Ой-яй-яй-яй-яй. Куда я вообще лечу? Мне нужны сердечки, я не могу их найти. Вот там же вроде сердечки есть. Я допрыгну. Смотри, куда машинка? Я не могу это носить. Плохо получается. Так, еще поехали. Теперь я могу, наверное, туда поехать опять. Права я не сдавала, я не знаю, как улить. Едем с скоростью света. Вот эти кочки меня просто подтягивают. Офигеть. Прям так приятно, что я с машины слетел. Так, идем. Просто надо запомнить, как она выглядит вообще, чтобы не проваливаться сюда. Вот здесь надо будет запомнить. Я пойду вот сюда. Так, укатала, укатала, укатала. Так, идем. Укатала. Да я же, блин, я же залезла. Вот нечестно я играю все-таки, конечно. Просто не допрыгнула и проиграла. Ну, в принципе, я уже была рядом с концом. Вот самое главное, еще часть не упасть. Вот оно, мое сердечко. Которая пропала, я не могла найти. Это было бы третья, если бы тупая игра. Она не тупая, она просто не придумала, что я уже была рядом. Сердечко мою украл. Самозванец. Самозванцы сердечко не кладут. Я сразу двоих ударил. Так, хватит ко мне уже лезть. Достали вы меня уже. Я сейчас чикабабру в злую превращусь и вас всех сожру. Поняли? Песочные медведи. Да блин. Знаешь почему? Да я так думала, что я допрыгну. Мне уже чуть-чуть осталось, я не могу собрать. Со мной с одним сердечком. Вообще нормально. Мячик. Мячик. Я еще на второе открытие века сделала. Поздравьте меня. Поздравьте. Новое открытие века. Тут есть мячик. Также еще есть... вот там вы видели пасхальное яйцо. Я думаю, это уже многие знают. И еще... Да нет, из-за лагов не долетела. Ну что ты вот теперь... Я же болтаю. Ладно. Вот тащина. Ах.
О, и реклама даже не пошла, она сломалась. Нет, не 15, 16 монеток осталось. Идем собирать. Где я возьму целых 16 монеток? Вот там могу собрать 12 монеток еще. Так, 5, нет, не 5. Осталось 15. Да я вас уже ударяла, да вы опять появляетесь, как вы меня бесите. Так, идем. Мячик от человека. Так, идем. В ананас, идите. В ананас, идите. Квинка, слоумо. В ананас, идите. Ананас, это что такое? А, так мы могли лестницу включить, что ли? А я не знала, что... А я не знала. Вот я дура, надо было сразу включать. А я даже рычаг этот не видела. Забыла я, что ли, я тупая. Желтая, золотая машинка. Вот она где. На кого-то. Сейчас. Знаешь почему? Блин, я чуть на крайне упал. Так, где золотая? Где с монетками? Где с монетками? Вот там. Целых 4, офигеть. Угу. Так, подскажите, пожалуйста, где еще монетки есть? Скелет. Я пойду вот на ту статую, там красный хвост. Так, идем. Уже 32 минуты, это капец какой-то. Меня точно никто смотреть не будет. Ладно, я ускорю видео. Немножко. Ускорю. Осталось 5 монеток. Просто вот там, наверное, из-за тайлости 5 монеток. Идем туда. Хачпу. Кстати, я сейчас делаю такое смешное действие. Думаю, это все делали. Сейчас. Соберем монеточки. Давай. Да прыгни ты, жопа. Да прыгни. Она не допрыгивает. А, все. Мы и прыгаем на нос, значит. И она болевали. И вот такая вот скульптура. Также не показалось, кто-то не меньше. Опять лагает. Все, ребята, осталось немножко. Мы сейчас пройдем игру. Всех соберем. Ой, я даже лишнюю собрала. Одну лишнюю монетку собрала. Идем собирать, пожалуйста. Я сейчас пройду пустыню. Пустыню я пройду, наконец-то. Турун. Хоп. Ты освободил Зефир? Это скелет. Нет. Я посмотрю двойную. Я посмотрела. Наконец-то это сделала! Ура! Я собрала всех медведей! Я открыла улей! Боже мой! Ура! Так, сейчас посмотрю, сколько... Здесь я медведя спасла. Сейчас. Я спасла... Мне осталось спасти... Ой. Это что такое? Это что такое? Да пошел ты нафиг.